Меня зовут Рик Реннер. Пришло время заправиться. Сегодня я учу своей книге «Драгоценные истины», и у нас 28 августа. Наша тема — «Не бегите с корабля». У вас бывали ситуации, когда просто хотелось сбежать? Вы уже сыты по горло, и больше невозможно терпеть. Вы просто хотите убежать подальше. Это будет очень полезная тема для вас. В первом послании к Коринфянам 4:1 Павел говорит: «Итак, каждый должен разуметь нас, как служителей Христовых». Это наши слова на сегодня — служители Христовы и домостроителей тайн Божьих. Служители по-гречески «хуперейтос». Я уже читал об этом слове. Слово «хуперейтос» — «служители» — очень необычное слово, и странно, что Павел использовал его по отношению к себе. Но если вы поймете, почему он так поступил, вы согласитесь с тем, что это очень подходящее слово. Это слово «служители» по-гречески «хуперейтос» относилось к осужденным преступникам, которых приговорили к пожизненному каторжному труду в трюмах галер. Им вручали огромное весло, и они гребли, гребли и гребли, становясь движущей силой корабля. Они гребли и гребли, гребли и гребли. Эти люди были двигателем корабля. Теперь это стало их единственным делом до конца жизни. Они сидели в трюмах галер и гребли, чтобы корабль двигался вперед. Это была их жизнь. Вы можете представить себе, если бы вас посадили в трюм корабля на всю жизнь, вы бы точно однажды решили: пора выбираться отсюда. Здесь плохо кормят, здесь плохой запах, я потрудился больше других, я за все уже заплатил, и теперь моя очередь быть на палубе. Поскольку у рабов всегда было искушение сбежать с корабля, их приковывали к скамьям. Они не могли сбежать, их приковывали. Другая причина, по которой их приковывали к скамьям, не только для того, чтобы они не сбежали. Если бы корабль дал течь, все могли бы сесть в шлюпки и спастись, но те, кто был в трюме, должны были пойти ко дну вместе с кораблем. Если корабль давал течь, прикованные гребцы гребли так быстро, что корабль превращался в глиссер, потому что их жизнь зависела от скорости корабля. Такой образ заключен в греческом слове «хуперейтос» — «служители Христовы». Павел учит нас о преданности. Когда Бог призывает вас быть в каком-то месте или выполнять какую-то работу, вы должны приковать себя к этому месту. Если вы этого не сделаете, вы однажды убежите с этого корабля. Вы однажды скажете себе: «Ты уже и так сделал больше других, хватит. Пришло время и другим послужить. Ты и так сделал много. Поднимайся на палубу, пусть другой займет твое место». Бог не так смотрит на служение. Если Бог призвал вас к этому служению, и если вы действительно прикованы к этому месту, у вас будут появляться мысли перебраться в другие места, которые покажутся вам приятнее, трава, на которых зеленее. Но поверьте мне, трава кажется зеленее только до тех пор, пока вы туда не попадете. Когда вы туда попадете, вы поймете, что и там нужно работать, чтобы получить что-то, как и здесь. Вместо того, чтобы метаться с одного места на другое, просто примите твердое решение. Я буду прикован к своему призванию. Я буду рабом Иисуса Христа. И я буду там, куда Он меня призвал. Я буду грести, грести, грести до тех пор, пока сам Иисус не скажет мне, что я свободен от этой работы. Это может казаться трудным, но истина в том, что благодаря вашей верности ваш труд будет настолько эффективным, что Божье Царство сможет продвинуться далеко вперед, потому что вы и те, кто с вами, приняли решение остаться.